Вы смотрите новости, в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. В начале коротко о темах к этому часу. В Якутии на автодороге НАМ приступили к укладке асфальта. Подрядчик планирует сдать объекты раньше положенного срока. Самые главные волонтеры, воспитанники Хандекского детского сада, начали помогать плести маскировочные сети бойцам СВО. Более 100 человек собралось на берегу самого длинного и крупного притока реки Лены. Жители Верхневилюйска провели субботник. Вопросы кадрового обеспечения отраслей топливно-энергетического комплекса обсудили под председательством Айсена Николаева. Так, к 2029 году необходимо будет восполнить суммарно порядка 300 тысяч работников. Глава региона также обратил внимание на ключевую роль национальных и федеральных проектов, таких как профессионалитет, приоритет 2030, создание передовых инженерных школ, а также программы «Молодежь и дети», которые создают прочную основу для подготовки высококвалифицированных кадров. Айсен Николаев подчеркнул и важность поддержки молодых специалистов и не только на уровне программ госкорпораций, но и на уровне государства. Кадровое обеспечение отраслей топливно-энергетического комплекса является ключевым фактором достижения экономического роста и технологического суверенитета страны. Особенности для реализации таких масштабных задач, как нацпроект «Новые атомные энергетические технологии» или для реализации генеральной схемы развития электроэнергетики. Важно, чтобы подготовка кадров соответствовала технологическим задачам экономики. Уверен, что вопрос кадрового обеспечения ТЭК должен решаться совместно органами власти, образовательными, научными организациями и, конечно же, предприятиями-работодателями. На автодороге НАМ началась укладка асфальта. Дорожные работы в рамках нацпроекта «Инфраструктура для жизни» идут с опережением графика на год. На объекте с 34 по 39 километр применяют метод холодной регенерации для укрепления основания дороги и уложили нижний слой асфальтобетона на 1,5 километра. В дальнейшем темпы асфальтирования увеличатся до 1 километра в день. Также подрядчик полностью завершил монтаж 3 водопропускных металлических труб. По контракту объект должен был сдать в сентябре 2026 года, однако планируется завершить работы уже в июле этого года. Ну а в день Саилыка министр сельского хозяйства и продовольственной политики Якутии Артем Александров посетил Кангаласский улус. Он встретился с работниками Актемского филиала АГАТО и Немигюнского отделения экофермы Туймада. Ну а также осмотрел ход строительства круглогодичной теплицы в селе Ой. Подробнее о его визите расскажет Виолетта Засимова. Свой визит министр начал с Актемского филиала АГАТО. Там Артем Александров осмотрел теплицы, где проходят практику студенты, а также посетил лесопитомник, заложенный в прошлом году. Сейчас в питомнике выращивают 1450 сеянцев сосны. После достижения ими длины 8-9 сантиметров их планируют реализовать. Затем Артем Александров встретился с преподавателями и студентами филиала. Следующим пунктом стали поля Немигюнского отделения экофермы Туймада. Здесь министр встретился с подрядной организацией, которая ремонтирует оросительную систему сельхозпредприятия, состоящую из 3 дождевальных машин. Техника, приобретенная в 2017 году, вышла из строя спустя 2 года. В 2019 году вышел из строя сами панель управления, так как он является американским производством, к сожалению, были вынуждены обратиться в западные страны, потому что из-за санкций нам не предоставлялись возможность поставления запасных частей. Поэтому в этом году все-таки решили, с учетом кибернетического устоя, с учетом поддержки нашего Министерства сельского хозяйства, мы все-таки нашли предприятия, которые могут полностью саму панель управления поменять. Работу выполняет воронежская компания «Коблик». Им уже удалось успешно заменить американскую панель управления на российскую. Теперь предстоит второй этап ремонта, после которого оросительная система будет запущена в работу. Затем министр побывал на стройке круглогодичной теплицы в селе Ой, площадь которой составит 1000 квадратных метров. Теплицу возводит индивидуальный предприниматель Дмитрий Захаров, имеющий опыт работы в компании «Саюри». Дмитрий планирует выращивать в теплице огурцы и зелень, а первый урожай получить к 1 ноября. Данный проект будет пилотироваться впервые, и очень надеемся, что найдет положительное свое отражение, и как в мультипликативном эффекте она будет распространена по всей республике. И ребята сегодня готовы в рамках действующей программы обучения студентов, федеральной программы обучать специалистов, повышение квалификации провести в населенных пунктах, где будут
будут желания у глав муниципальных районов, у производителей открывать такие же филиалы тепличных комплексов на 1000 квадратов. Полностью закрытие круглогодичное. Завершилась поездка министра посещением Саилыка Харана и экофермы Туймада, где он поздравил работников с Днем Саилыка, а также осмотрел автоматическую дойку коров. Виолетта Засимова, Хангаласский улус. Май известен как пора последних звонков. Скоро свои заветные дипломы получат первые выпускники Жатайского техникума по специальности судостроения. Практику студенты проходили на крупнейших производствах техники для речного и морского флота, Балтийском и Онежском заводах. Молодые специалисты, набравшись опыта и знаний опытных коллег, планируют развивать судостроительство в родной республике. В качестве желаемого места работы выпускники называют недавно открывшуюся Жатайскую судоверфь. Мы на самом деле по производственным рабочим делаем большой упор на Жатайский техникум. Ведется плотная работа. На сегодня уже студенты Жатайского техникума, на сегодня уже 5 человек у нас работают на предприятии. Студенты не просто так обучены, они прошли практику на действующих предприятиях судостроительных. Дополнительно еще планируем взять, но опять же мы сейчас начинаем их учить, как работать на предприятии именно на нашем. Дети подготовительной группы детского сада «Солнышко» поселка Хандыга начали помогать плести маскировочные сети бойцам СВО. В Тампонском районе это первое дошкольное образовательное учреждение, которое решило поддержать воинов-земляков. Дети быстро освоили способ плетения сетей. Они так же, как и взрослые, считают своим долгом пожертвовать свободным временем ради тех, кто рискует жизнью. Трудятся малыши с большим удовольствием под чутким руководством воспитателя Елены Фоменко. Пусть минуты передышки под навесом сечи, час-другой вздремнут солдаты, чьи-то папы, чьи-то дети. Подарок для солдат и сети, и рисунки, и письма, и куколки, которые мы решили передать. Ну, не просто передать, а вот прям как-то, чтобы они ушли в наш штаб, и чтобы наш штаб именно отправили эти сети, эти подарки нашим. Мы плели сети для солдат, чтобы они защищались от дронов. Мы хотим, чтобы они поскорее вернулись с победой. В эти дни 2 маскировочные сети торжественно переданы в добровольческий штаб для участников специальной военной операции. Заместитель главы района по социальным вопросам, куратор работы с участниками СВО и их семьями Оксана Назаренко и председатель добровольческого штаба Альбина Свечкина тепло поблагодарили ребятишек за их помощь. Но среди образовательных учреждений это первый детский сад, первые наши детки, наше поколение будущее, кто собрались и по своей инициативе организовали плетение сетей для наших ребят. И сегодня мы пришли с удовольствием принять этот подарок и передать нашим ребятам на СВО с теплотой, с любовью от наших маленьких детей. За 1,5 месяца малыши при помощи воспитателя, родителей сплели 2 маскировочные сети размерами 1,5 на 3 метра и 3 на 3 метра. Также на организованном конкурсе «Тряпичные куклы» воспитанники сшили фронтовые куклы, приложив к ним свои рисунки и письма с пожеланиями скорейшего возвращения домой. Мария Винокурова, Хандыга, Тампонский район. В Нюрбе впервые организована мобильная передвижная бригада ветеринарных врачей Нюрбинского ветеринарного участка. Кроме временных пунктов, бесплатную прививку от бешенства делают в любой государственной ветеринарной клинике. При необходимости можно вызвать врача на дом, но уже 2-ю неделю такая мобильная работа показывает свою эффективность. В прошлый раз было вакцинировано 45 домашних питомцев, из них 18 собак и 26 кошек. Домашних животных собак 130 вакцинированы, а кошки 51 вакцинированы. Ну, еще плюс у нас отлов был, там тоже 37 было вакцинировано и отпущено было из них от бешенства.
Состоялась презентация книги Акурчатовой Секлитеи Алексеевны. Она была одной из известных женщин Якутии, внесшей значительный вклад в развитие Якутской ССР. Издание примечательно тем, что представляет собой не просто биографическое повествование, а глубокое осмысление истории Якутии через призму женской судьбы. Книга адресована широкому кругу читателей, интересующихся историей, культурой и социальной ролью женщин в советский период. Ознакомиться с книгой можно в Национальной библиотеке имени Пушкина. Многие помнят ее, и ее жизнь связана именно с историей республики. Она прошла все пути, все этапы развития нашего государства, нашего общества. Это и коллективизация, это и получение образования, затем комсомол, ну и она участница промышленного освоения, нашей республики. Якутия празднует Международный день спортивной борьбы. В рамках этого на территории спортивного комплекса «Триумф» были посажены 2 лиственницы в честь выдающегося тренера СССР и республики Дмитрия Коркина. Саженцы специально привезли из Булунского района, где учился и жил именитый тренер. В их непосредственной посадке приняли участие его ученики, олимпийский чемпион и призер Павел Пенигин и Александр Иванов, тем самым почтив память своего учителя. Это будет символично. Здесь мы его сегодня посадим. Дай Бог, оно дальше выросло. И это связь поколений, связь земли, связь с Дмитрием Петровичем Коркиным. И будущие наши спортсмены, особенно борцы, будут чтить и будут приумножать эту традицию. Мы сегодня благодарим наших олимпийцев, олимпийского чемпиона Павла Пенигина, Александра Иванова, за то, что они сегодня тоже присоединились к этой акции и сказали благословенные слова для того, чтобы наши борцы показали лучшие результаты. День реки Вилюй отмечается 25 мая. В преддверии этого праздника жители Верхневилюйска вышли на Большой Субботник, чтобы встретить этот день с чистым берегом. Около 100 человек из села Верхневилюйское и Андреевское вышли на сбор мусора вдоль берега. Ежегодно все больше и больше людей принимают участие в этой акции. Ну а организовывает это мероприятие Верхневилюйская инспекция государственного экологического надзора, призывая жителей заботиться о нашей реке. В акции принимает большое количество жителей, которые убирают мусор, накопившийся вдоль реки Вилюй. И мы отмечаем их активность и высокую гражданскую позицию. От Министерства экологии для проведения акции «Вода России» нас обеспечивают мешками и перчатками. К этому часу это все новости. Мы следим за развитием событий. Увидимся в итоговом выпуске новостей.